Ну что, привет, дорогие друзья. С вами Михаил, ночная смена. Друзья, ну вот, наконец-то я вышел. Как вышел? Наконец-то я, вышел ночью. Сейчас на улице ночь, темно. Друзья, я наконец-то добрался до этого дома. Он от меня очень далеко, ну как очень далеко, там около 15 километров пешком. Вот. Пришел, друзья, в этот дом, я спросил разрешения, мне разрешили. Вот. Ну и пока я тут пришел, давайте я договорю. Пока я разлаживался, пока туда-сюда, вроде бы как ничего такого не происходит. Тихо, спокойно. Друзья, я одолжил у друзей своих знакомых освещение. Сразу прошу прощения вас за качество. Может быть какое-то стробоскоп какой-то, может быть, или что-то еще. Так что вы меня простите. Друзья, я все только ради вас. Ну и мне интересно, потому что сколько можно. Я вот договорился, в одного человека взял фонарь, другого человека взял фонарь. Сейчас, благо, электроэнергию не выключают, они мне дали. Я сказал там, справлюсь и сразу принесу. Вот, и таким макаром вот я вот пришел сюда. Ну что, друзья, давайте я вам покажу сам дом. Ну, друзья, дом очень-очень-очень старый. Я не знаю, это, наверное, еще где-то 40-е, 50-е года постройки. Окна, если вам видно, одно замурованное, второе замурованное, третье замурованное. И там четвертое и пятое, все окна замурованные. По той простой причине, что люди боятся, и окна выбивают, и все, и вытягивают печи, и все такое остальное. Ну, короче, варварство вот это вот. Ну, мы не об этом. Друзья, сейчас я возьму камеру, со мной есть камеры. Возьму камеру, мы с вами пройдемся, так визуально посмотрим домик. Тут уже лет 6 или 7, наверное, уже никто не живет. Здесь жила бабушка, там одна, дедушка и ихний там сын или кто он там, все умерли. Вот. Друзья, взял с собой электромагнитник. Вот. Взял с собой электромагнитник. ЕГФ у меня нету, друзья. Будем пока пользоваться электромагнитником, выходить на сигнал. Мне что-то постоянно кажется, что... Взял с собой электромагнитник. Включим его по нулям. Ну и, наверное, положу. Не буду я с ним таскаться. Вот сюда я его положу, пусть он здесь стоит. И пусть выполняет свои обязанности. Друзья, сейчас я с вами пройдусь, мы сейчас просмотрим здесь. Да что ж? Или мне уже мерещится, или я что-то не могу понять. Сейчас мы с вами пройдемся. Сейчас мы с вами пройдемся, друзья. Я вам визуально так покажу. Ну что ж такое? Сейчас я вам покажу. Я не знаю, друзья. Я хочу
не хочу. Можно вам визуально показать с улицы, но не хочу. Тут вот с этой стороны дом есть, он как бы жилой еще. И там собаки. И вот это вот кошмарить людей ночью, я не знаю, проходить. Я вам сейчас так покажу, а там, чтоб я, не дразнить этих собак, они сейчас будут гавкать, и люди будут, беспокоиться, переживать. Давайте я с вами сейчас пройдусь. Вы посмотрите, расположение и все такое. Ну и мы с вами потом приступим. Да, вот, друзья мои, фонари. Вот такие вот мне одолжили. Вон второй. Вот видно, да, как здесь оно все. Какие-то ящики. Здесь плита была. Вот видно, дом очень старый. Друзья, очень-очень старый. Я не знаю даже. Наверное, 30-е, 50-е года. И вот там мне постоянно что-то мерещится. Давайте пройдемте. Вот. Как оно здесь все. Я и сразу, друзья, прошу прощения за фонари. Нет у меня других. Я же говорю. Вот видите, плита. И то кто-то добрался. Кто-то добрался туда и разобрал. Еще дверку не вырвали. Даже не знаю. Вот видно, да? Как она? Старый дом. Старый, друзья, я двери закрыл. Чтоб меня... тут видите, что творится. Смотрите. Вообще все завалено. Вообще все завалено. Если видно вам. Ух ты, видите, есть что есть. Вот что здесь есть, друзья, вам видно? Да? Сейчас я попробую показать получше. Икона здесь есть. Я сюда, в принципе, друзья, зашел. Как бы странно, как-то ничего здесь нету, а икона есть. Видно вам, да? Вот. Дом очень старенький. Так что, если что, вы на меня не сердитесь, что плохо или что-то видно, или что-то еще. Так, я не знаю, друзья, можно поставить... Есть смысл ставить камеры по всех комнатах. Давайте я сначала сейчас попробую выйти на контакт, если здесь что-то есть. Счетчики. Дверь, видите, какие раньше у людей были двери? Не кафелем. Вот как здесь. Два сапога. Обычно, очень часто я так вот хожу по локациям, друзья. И очень часто почему-то по одному тапку. То есть один тапок есть, а другого нету. Но я знаю, что это может быть, но пока я оглашать это не буду, будем обращать на это внимание. И потом, если что, кому будет интересно, пишите, я об этом расскажу. Вот, так что вот так вот. Видите, друзья, все окна у нас. Все у нас окна заколоченные. И ничего такого. Давайте я, друзья, поставлю, наверное. Зачем? Пусть будет так. Сейчас я... Так, друзья, я сейчас еще одну камеру включу. Чтобы было. Вот. Хочу, чтобы две камеры работало. Вы мне, если что, извините, если там чуть-чуть вам не нравится, как расположено, может быть, чуть-чуть. Или криво, или... как есть. Так, сейчас я еще одну камеру поставлю. Я, в принципе, ее ставлю для дубляжа. То есть, чтобы, если это
где-то что-то там чуть-чуть плохо увидит, то я уже этой уже как-то обойдусь. Ну, то есть будет запасная. Сейчас я ее установлю, где-нибудь поставлю. Я даже не знаю, друзья, куда ее поставить. Сейчас я ее, друзья, поставлю. Ну что, включаю я эту тоже запись. Эту камеру. Все. Эта камера работает. Он все снимает, если видно. Как оно будет видно? Ну, видно, да? То есть туда бы еще, чтобы свет попадал. Мы сейчас сделаем чуть по-другому. Мы сейчас сделаем вот так вот. Но все равно не видно, да? Вот так вот поставлю. Чтобы чуть-чуть было видно. Так, ну там видно. Здесь видно, там видно. Ну что, друзья, можно приступить. Давайте попробуем. Электромагнитник молчит. Если в этом доме есть какая-либо сущность, ты можешь выйти со мной на контакт? Если в этом доме есть какая-либо сущность, ты можешь выйти со мной на контакт? Если в этом доме есть какая-либо сущность, ты можешь выйти со мной на контакт? Если в этом доме есть какая-либо сущность, ты можешь выйти со мной на контакт? Если в этом доме есть какая-либо сущность, ты можешь выйти со мной на контакт? Можно постучать. Один стук да, два стука нет. Ты можешь со мной выйти на контакт? Если в этом доме есть какая-либо сущность, ты можешь выйти со мной на контакт?
Если в этом доме есть какая-либо сущность из мира духов или домовой, ты можешь выйти со мной на контакт? Друзья, я не знаю. В первую очередь, я сейчас, можно сказать, наслепую. То есть, если есть какие-то звуки, стараюсь их фиксировать. Нету ЕГФ. Это что? Друзья, такое, я не знаю, если на камеру слышно, но такое впечатление, как будто часы токают. Ну, часы постоянно цокают, ток, а это ток прекращает. Я не могу понять откуда. Или это может мыши где-то, или крысы, или что, я не знаю. Нужен ЕГФ. Был бы ЕГФ, как бы, не знаю, насколько они работают, потому что у меня ни одного не было. Я попробовал там, купил одну программу, поставил ее на телефон, и с телефоном, и, друзья, я вам признаюсь, это, наверное, надувательство, я так думаю. И вот, я хочу сделать сам, но я не могу нигде найти схемы. Мне нужны схемы, чтобы были схемы, а схем нету. И приходится, вот я все надеюсь на вот эту штуку, чтобы хотя бы, и то я, она мне один раз, я общался, выдавала какие-то сигналы, и все. И после этого, обратно же я, как когда-то рассказывал, что если в этом доме есть какая-либо сущность, или кто-то, или что-то из мира духов, ты можешь со мной выйти на контакт? У меня есть прибор. Если ты где-то здесь есть, пройди где-то тут, я не знаю, повлияй как-то хотя бы на этот прибор. Повлияй на этот прибор, он мне покажет, что я просто хочу пообщаться. Я с добрыми намерениями. Есть в этом доме какая-либо сущность? Друзья, я его сейчас поставлю вот здесь. Думаю, камера достанет. И он, если что, должен будет, хотя бы как-то там себя показать. Если в этом доме есть какая-либо сущность, ты можешь выйти со мной на контакт. Можно стуками.
Я не могу понять, откуда этот звук идет. Сегодня хоть нормальная погода, что-то около 5 градусов мороза, такое тихо, ветра нету. Да здесь и не может быть сквозняка, здесь все окна замурованные, если вам видно. Сквозняки могут быть только там, где нету окон. Так что вот так вот, друзья. Если в этом доме есть какая-либо сущность, ты можешь выйти со мной на контакт? Если в этом доме есть какая-либо сущность, выйди, пожалуйста, со мной на контакт. Стукни один раз. Урони что-нибудь. Если со мной, если в этом доме есть какая-либо сущность, выйди, пожалуйста, со мной на контакт. Все равно, знаете, друзья, я вот сколько хожу, да, по 10, по 15, по 5 километров, ну, допустим, на локацию. Даже когда ничего не происходит, ничего не получается заснять, я все равно рад. Я все равно рад, что пришел и, ну, и выложил вам саму объективность того, что происходит. Если в этом доме есть какая-либо сущность, выйди, пожалуйста, со мной на контакт. Повлияй как-нибудь на этот прибор, если можешь. Пожалуйста. Я пришел к тебе с мира. Если в этом доме есть какая-либо сущность, выйди, пожалуйста, со мной на контакт.
Если в этом доме есть какая-либо сущность, выйди, пожалуйста, со мной на контакт. Давайте, друзья, я вам покажу, что на улице ночь. Сейчас так, по-быстрому. Не хочу просто тех собак пугать. Потихонечку. Вот видно, да? Вот, видите, только вышел, и собаки начали сразу орать. Вот так вот, друзья. Вот, это ж уже не даст покоя. Как я этого не хотел. Друзья, чтобы вы понимали, в этом доме, то есть на этом участке, на этой локации, собак нету. Здесь собаки есть соседа там, они привязаны, и там дальше идут пару домов, там пожилые люди живут. Сейчас я, друзья, ее прогоню. Ну что, друзья, я не знаю, я, наверное, еще посижу сейчас с вами тут минут 10. Если ничего так и не будет происходить, ну что, значит домик чистый. Прибор молчит. Одни только камеры делают свое дело, и эти фонари. Если в этом доме есть какая-либо сущность, выйди, пожалуйста, со мной на контакт.
Сколько ж ящиков здесь? Я ж думаю, что я от того, что я дышу, не может тут уже от температуры что-то да хрустеть. Что это было? Если в этом доме есть какая-либо сущность, выйди со мной, пожалуйста, на контакт. Ты можешь со мной пообщаться? Ты можешь со мной пообщаться? Кто ты? Кто ты? Это домовой? Это ты делаешь?
Ты домовой? Ты можешь еще раз это сделать? Ты можешь еще раз так сделать? Обратно, друзья, я не знаю, на что ссылаться, что это. Если камера слышала, то такой стук, даже сложно это стуком назвать. Ты можешь выйти со мной на контакт? Фу, или я себя уже накручиваю, или что это? Я надеюсь, камеры зафиксировали. Как вроде бы таким, как деревяшка об деревяшку, что-то такое вот. Пух. Даже такой тупой звук. Я не знаю, может какая-то камера и услышала. Ты можешь еще раз так сделать? Вот, друзья, я уже третий или четвертый раз вижу, как в той крайней комнате что-то от пола где-то сантиметров 50, то в одну сторону как будто что-то пролетит, то в другую. То в одну, то в другую. Или это боковым зрением, или мне так кажется, или что, я не знаю. Но я там шумов не слышу, по крайней мере, сейчас и вообще. Или я уже себя накручиваю на всякое. Ну что, друзья, я не знаю. Что-то клокало, что-то кукало. И вроде уже больше ничего не происходит. Так, друзья, у меня уже подсаживается чуть-чуть батарея. На это не знаю, сколько осталось. В принципе, одинаково, что
что там, что там. То есть приду, пересмотрю, послушаю. А так, видите, вроде тихо. Не знаю, может это от того, что я здесь уже час нахожусь, дышу теплым воздухом, может где-то как-то оно так. Я не знаю. Ну, все тихо. Так, ну что, друзья, буду я, наверное, закругляться. Буду закругляться. Ну, видели сами. Я сейчас соберусь. Выйду как раз на улицу, вам в конце уже покажу, как оно здесь. Дом. Ту камеру я выключаю. Пока буду собираться, оставляю эту одну, пусть пока пишет, пока я собираюсь. Ну и уже потом с вами попрощаюсь. Что-то такое резкий холод пошел. Прямо. Так, эту камеру я выключаю. О, отлично. Электромагнитник отключаем. Он нам так ничего и не показал. Наверное, скоро он мне и не понадобится. Давайте, друзья, я его пока выключать не буду. Я его сейчас положу в карман. Обычно, ну я сейчас хочу ради интереса сделать один эксперимент. Обычно у меня очень часто кое-что происходит по дороге. Ну, я это потом, как говорится. Так, друзья, сейчас я все позакрываю, чтобы было все капитально. Вот, видите, друзья, сейчас буду идти с этим делом домой. Дорога не близкая, так, и все позакрываю. Дорога не близкая. Как-то так. Так, есть, да? Ну что, друзья, давайте я буду выходить, я вам покажу визуально, как здесь и что. Чтобы вы видели. Сам позакрываю все. Есть. Так, все. Выходим отсюда. Так что вот так вот. Вот здесь вот, друзья, вот где ящик, вот нижний, вот тот лежит. Вот там постоянно что-то пролетало как будто. Ну, наверное, мне показалось. Так, все, домик. До свидания. Благо тебе и хороших жильцов. Сейчас, друзья, я прикрою все здесь. Так, сейчас минутку, я немножко камеру. Извините за шум. Просто меня просили здесь все закрыть. Есть такое. Все, друзья, ну давайте я вам покажу домик. Вот, видите, да? Домик. Сейчас я вам еще здесь покажу. Все разваленное. Чердак даже есть.
Здесь чердак видно, да? Вот. Домик. Ну, так не сильно он и маленький. Ну, видно, да? Вот, видите, здесь вот так вот. Подвал. Еще одно здание. Ну, тут сюда я не хотел заходить. Потому что там, во-первых, висит замок амбарный. Ну и стекол здесь нету, а здесь... Посмотрите, что здесь. Здесь полный трэш. Видно, да? Так что вот так. Вот, друзья, вот. Дом. Так что... Друзья, всем спасибо, что вы были со мной. Всем удачи и до встречи. Все, не пропадаем. До связи. Пока.